Так, есть. Есть, все в порядке. Так, ага, все, увидел. Сегодня будет видео у меня. В общем, я разъясню для моих подписчиков YouTube и Facebook, и моих друзей виртуальных. Я разъясню кое-какие моменты из своей жизни, из своего нынешнего сложного положения, скажем так. Отвечу четко и развернуто на все, какие накопились, там были, поднимались вопросы в Телеграм, то бывало в группе, на Facebook бывало моей странице, бывало в личке, как на Facebook в мессенджере, так и на YouTube, иногда редко поднимались такие открыто комментарии. Ну и в переписке в личке, на Телеграм, в Телеграм, то есть. И вот вопросы эти все я сложил, я не знаю, еще раз я так это делаю, потому что я уже делал как-то видео ответов на вопросы моих подписчиков. Уже я это делал. Я сделал целый комплекс видео, их ряд целый, из нескольких частей прямо. Сделал специально, разъяснил, все разжевал, всю свою ситуацию разложил по полочкам, все ответил открыто, честно на все вопросы подписчиков, что интересовало моих зрителей, скажем так, YouTube и Facebook. Но почему-то некоторые люди, скажем так, не поняли моих ответов, я так понял, в предыдущие разы. И получается какая-то странная ситуация, что я вроде все разъяснил, все разложил по полочкам, а люди не поняли моих ответов. Может, я неправильно, не до конца ответил, неясно. Может быть. Но перед тем, как я все разъясню еще раз, разложу, я постараюсь недолго. Постараюсь, дай бог, если я в 40 минут уложусь. Если я хотя бы уложусь в 40 минут в этом видео, очередном своем. Ну, получается ситуация такая, значит, перед тем, как я аж забыл представиться, кто меня смотрит впервые там или второй раз, напоминаю, что я киевский блогер-инвалид. В общем, Виктор Анатольевич меня зовут. А те, кто меня смотрит, те знают. Итак, значит, в чем моя вся проблема? Ну, я не знаю, если я долго буду все расписывать, все ответы в развернутом, очень развернутом подробном виде, то это уже будет больше часа. Это часа полтора займет видео. Может, я просто не буду сильно уже подробно так расписывать ответы, разъяснять некоторым подписчикам моим, или зрителям, чтобы, время не тратить ваше, потому что это много времени уйдет. Если я буду сейчас подробно, очень подробно разъяснять все свою ситуацию, все свои моменты своей жизни сложные. Давайте как-то пройдемся, насколько это возможно вкратце, тогда я уложусь в 40 минут хотя бы. Ответы на все какие были когда-либо вопросы. Я сейчас отвечу, еще раз разложу, все разъясню. Потому что, я не знаю, как можно было не понять моих предыдущих ответов на вопросы подписчиков о моей жизни и о моей тяжелой жизненной ситуации. Я просто, не понимаю, как можно было не понять. Я насколько мог подробно, я там все разложил. Видео у меня есть на 1,5-2 часа, извините. Как можно было не понять, я не понимаю, честно. Либо люди сделали вид, что не поняли. Или специально так, я не знаю. Еще раз я это делаю, больше я так не буду. Я разъясняю сейчас четко, еще раз разложу, попробую недолго. Насколько это получится у меня. Потому что, у меня это, не какое-то недопонимание, у меня недоумение. Недоумение у меня. Я не знаю, как система или люди смогут ли перевести на английский эти слова некоторые мои. Вообще, я думаю, если смогут, то смогут, дай бог, если бы смогли. Дело в том, еще один момент я подчеркнул. В предыдущем моем видео, совсем недавно, позавчера, которое я выпустил, значит так, снова перестал работать автодубляж на английский, то есть перестал работать. Вот такая вот печальная ситуация, не знаю, что там случилось вновь. То автодубляж работает на определенные видео, потом не работает, и вот так как-то странно работает эта система, вот эта функция автодубляж на YouTube. Вот эта функция YouTube на YouTube платформе, автодубляж с русского на английский, допустим, она как-то странно работает. Очень странно.
То есть в одном видео есть, в другом нет. Одном возможно, в другом невозможно. То есть и вот как-то так странно. В одном удалось перевести, в другом не удалось. И вот я не понимаю, как там искусственный интеллект работает на YouTube платформе, данная функция. Странно, она как-то работает как-то избирательно, знаете, вот. В одних видео есть автодубляж, а в других нету автодубляж. Не работает. Вот так-то странно получается, я не пойму до сих пор. Как это так? Что это такое у них там? Какие-то технические сбои какой-то? Или это специально мировые глобалисты, сатанисты чудят, скажем так. Ну, пакостят, потому что не хотят, чтобы иностранцы знали, что у нас здесь в Украине творится. Или что, не знаю, короче. Ну, вот так-то так вот. В общем, вот такие вот дела. Не знаю, что, но меня радует то, что хотя бы субтитры на английском работают. Мое предыдущее видео, я думаю, и это, если здесь автодубляж функция это не сработает снова, тогда буду использовать, применять, будет применен, субтитры будут применены на английском. Ну, в общем, как-то так вот. А что делать? Ну, другого выхода я не вижу. Ну, мне нужно, чтобы иностранцы понимали мою речь, чтобы слушали и знали правду, что у нас творится, и вообще о нашей жизни, от таких как я, инвалидов, как здесь, в Украине, в Киеве. Я хочу, чтобы иностранцы знали правду, чтобы люди, живущие в Европе и Америке, знали реальность ситуации здесь. Что здесь творится на самом деле. Я буду доносить эту правду в массы, насколько это возможно. Я буду выполнять эту миссию. Пока живой, как говорится. Ну, в общем, вы поняли. Пока жив, я буду шуметь, требовать и бороться за свои права, и не только свои, и других инвалидов у нас здесь в Киеве. И не только в Киеве. Я буду шуметь и буду бороться, буду применять все правовые механизмы. Если нужно жаловаться по разным инстанциям, но я буду добиваться своего, буду добиваться, чтобы таким как я, было достойное, ну, скажем, условия жизни, достойные, безопасные. Например, вот так сейчас борюсь во дворе, чтобы было безопасно и комфортно, таким как я, инвалидам. Ну, я, к примеру, я борюсь и за это, продолжаю жаловаться по разным инстанциям, требовать, добиваться, в общем. Но пока безуспешно, но я пытаюсь. Я что-то делаю и не сижу просто вот так, как говорится, как это, сиднем. То есть я понимаю, что под лежачий камень вода даже не течет, вы же понимаете. Нужно действовать, бороться, требовать, добиваться. Потому что иначе ничего не будет. Я это уже понял давным-давно. И понял я это, скажем так, еще до войны, вот этой проклятой. До полномасштабной войны. Я это понял уже давно. Как-то так вот, вам просто для понимания. Ну что ж, давайте я так вкратце разъяснил, что проблема с автодубляж не работает функция. Вот проблему я заметил. Временами то работает, то не работает. Ну, в общем, вы поняли. Выборочно. Определенных видео есть, в другом видео, допустим, нет. И вот так вот как-то бывает, происходит странно. Ситуация, не знаю, что там такое. Не удалось мне пока выяснить причину. Скорее всего, какой-то технический сбой у них, что ли, там, не знаю, что такое. Но это очень хорошая была функция. То есть она очень хорошая, удобная. А так иностранцам придется включать английские субтитры и вот так, ну, на понятном своем языке, скажем, на своем, для себя понять мои, чтобы речи, придется читать им субтитры. Но что делать? Ну, другого выхода, ну, нет просто. Как-то так. А определенные лица за границей, напоминаю, это наши иммигранты из бывшего Союза. Они переводят для отдельных иностранцев, для определенных правозащитных организаций, ну, определенных лиц, скажем так, серьезных, там, на Западе, переводят мои речи. Они переводят. Гораздо лучше даже, чем искусственный интеллект это делает. Ну, как-то так вам, для понимания. Переводят с русского на английский. Ну, вот как-то так. Ну, в общем, вы поняли ситуацию. Я так вкратце описал. Это все. Мы эту тему все закрываем. Все, я все разъяснил по этому вопросу, что бывают такие моменты неприятные, не совсем комфортные. Так, давайте отвечаю на некоторые вопросы. Точнее, не отвечаю, а разъясняю некоторые моменты своей жизни. Что
Зачем, почему и как, в общем, долго сильно не буду темы эти раскрывать, потому что уйдет много времени, да, довольно много времени. Поэтому я постараюсь вкратце, скажем, пройтись по своим жизненным ситуациям. Значит, я уже рассказывал не раз в своих видео о том, что я инвалид с детства по зрению первая группа, то есть нерабочая группа. У меня счет пальцев у лица на один глаз. На второй я не вижу совсем, у меня там все расплывчато. Мой второй глаз у меня реагирует только на свет. Поняли? Свет. Ну вы поняли. Тьма и свет он реагирует. Все, больше ничего. Там все плывет, там больше ничего. Ни близко, ни далеко никак не могу видеть. Только на один глаз я вот вижу под носом. Вот так. Ну как вы и видели, что я у монитора. В мониторе там весь сижу. Потому что я не вижу далеко. Вообще. У меня все плывет, знаете, как дымка вот. Плывет все вот. Я не вижу. Мне нужно близко очень. Под носом, то есть, на один глаз. Вот счет пальцев у лица в таких случаях говорят. Ну, это так, по-простому, по-народному. Это у меня уже с детства, это группа инвалидности. Дальше у меня проблемы уже приобретенные. Начиная с 2014 года у меня возникают проблемы с геморроем. На сегодняшний день это третья стадия геморроя у меня. Хроническая стадия. То есть стул с кровью то есть, то нет. Вот такие у меня есть проблемы. Приобретенные болезни. Больная поясница, радикулит. В общем, больная поясница у меня. Часто боли бывают, я вам скажу. Даже когда сильно резко дернешься, или когда встанешь или ляжешь как-то резко, знаете, неправильно как-то двинешься, ну, как-то вот дернешься не так резко или что-то схватит, может схватить. То есть я поднимать ничего не могу тяжелого. То есть я тяжелее 2 килограмм ничего в руках держать не могу. Это вам просто для понимания. Вот 2 килограмма это максимум, что я могу удержать в руках. То есть пронести даже чуть-чуть. Все остальное для меня большая проблема. Очень, вообще нереально. Ноги больные, уже приобретенная болезнь, тем более инсульт я перенес, плюс ко всему я перенес микроинсульт в 2018 году. Долго приходил в себя, еле говорил, потом речь восстановилась, слава богу. Но мыслительные способности это ударило на ноги, на двигательный аппарат мой. И я стал потом даже с костылем, мне уже было сложно дальше дома куда-либо пройти, понимаете, да? Это уже целая проблема для меня. Ну, понимаете, поэтому я сам никуда не выхожу, особо не езжу, то есть мне нужно возить, сопровождать, в общем. Вот такие у меня болезни, это уже приобретенные. Дальше у меня проблемы с зубами, потому что лечить зубы не за что, а бесплатная местная, скажем так, ну, типа государственная поликлиника, они не лечат качественно, они используют некачественные материалы, а я не хочу на 2-3 месяца, чтобы потом эта пломба вся вылетела. Зачем оно мне надо? Вот это вот. Такое мне лечение не нужно, мне нужны качественные материалы. А качественные стоят платно, дорого. В частной клинике вон иди и плати 2500 гривен за один зуб. Это только за лечение, ну за зуб сам. А плюс за работу и за все, вы же понимаете, это все солидно. У меня нет таких денег, нет мне возможности, неоткуда мне взять с моим мизерным пособием. Я выживаю на месяц, мне не хватает моего пособия в 5000 гривен. Мне не хватает этих копеек по инвалидности, что я получаю социальную выплату. Мне приходится часто, ежемесячно, просить помощи у местных добрых людей, чтобы выжить. В общем, у меня половина уходит из пособия на оплату коммунальных услуг, а некоторая часть на лекарства необходимые, заказ в интернет-аптеке с доставкой на дом. Это тоже за доставку я ж плачу тоже. Это затраты дополнительные. Я на месяц закупаю необходимое количество упаковок этих таблеток, обезболивающие, успокоительные таблетки. В общем, вы поняли. Самые дешевые, самые доступные. Потому что на дорогие у меня денег, конечно же, нет, вы же понимаете. Ну и вот остальное, что остается, я выделяю на пропитание. Чтобы вы понимали, хватает на 2 раза в течение месяца, только на 2 раза закупка. Это раз в неделю. Вот два раза, полмесяца, короче, мне хватает, дальше все, как хочешь. Дальше мне не хватает средств. Дальше быстро все мое пособие заканчивается. Вот вам просто для понимания ситуации. Вот мои такие затраты вкратце.
Так я вот пытаюсь распределить средства на месяц, но бывают непредвиденные затраты, бывает. Вот это мне очень неприятно, это меня реально напрягает, потому что тогда не хватает даже и на 2 раза на закупку продуктов минимально. Чтобы вы понимали. Мне приходится либо часть счетов вообще не оплатить, а часть оплатить, но частично, по половине, ну по частям сумму. Тогда накапливается дальше долг. Напоминаю, что я должник по коммунальным услугам. У меня огромный долг по коммунальным услугам. Ой. 18 часов. Надо уже... Я понял, сейчас попытаюсь ускориться. И поэтому, если я что-то не доплачиваю, не оплачиваю счет за коммунальный какой-либо, то вы же понимаете, это все идет в долг. И это все долг накапливается, долг увеличивается. Ну понятно, растет. Мне и так он приличный. На сегодняшний день мой долг составляет приблизительно 45 тысяч гривен. На сегодняшний день составляет долг мой за коммунальные услуги. Потому что по таким высоким тарифам, извините, я не в состоянии из своего мизерного пособия оплачивать. Ну и на пропитание, и на лекарства мне не хватает моего пособия. Я же говорю, я заказываю лекарства, но заказываю только самые важные, самые необходимые. Я не заказываю дополнительно там что-то еще, что бы хотел еще для облегчения моего состояния здоровья. У меня еще проблема с почками, с сердечно-сосудистой системой у меня проблемы, с поджелудочной железой. В общем, у меня куча проблем, если честно, там если касаться с печенью, в общем, у меня такой букет огромный болезней, что не дай бог никому такое. Вот свои 44 года я уже, говорю, испытываю кучу проблем со здоровьем. И глотаю кучу таблеток, чтобы как-то облегчить свое состояние, особенно ночные боли сильные, ноги, поясницы, вы себе не представляете. Это такие боли, бывают фантомные, что хоть на стену лезь. Настолько сильно, что без обезболивающих таблеток я не могу просто, потому что это невыносимые боли. Ты не то, что не можешь отдохнуть, ты ничего не можешь просто. Настолько все это болит, а если это болит вместе, ноги, поясница и зубы, а у меня дырки уже в зубах во многих, чтобы вы понимали, то это боль, это такие боли, дорогие мои. Вы себе не представляете, какие это вместе, а если не дай бог это вместе все, вы не представляете, какие-то жуткие, сильные боли. Прямо орать прямо хочется. И бывает иногда я кричу, на всю квартиру кричу, лежу и мучаюсь от боли. Особенно, когда я понимаю, что лекарств, этих таблеток обезболивающих мало, и мне приходится экономить, вы не представляете, какие-то фантомные боли. Мне просто не описать словами, как мне больно, что аж орать хочется на весь дом. Настолько мне больно. Вот такое вот творится со мной, с моим здоровьем. Бывает такое, у меня бывает, что лежать даже бывает сложно, имею в виду из-за того, что с почками проблемы. А у меня нет возможности приобрести этот препарат от почек, который я пью вместо этого, бывает, боржоми. Когда мне деньги позволяют, финансовое положение позволяет, я через соцработницу заказываю водичку боржоми и пью боржоми понемножку. Каждый день понемногу пью, чтобы как-то почки, ну, чтобы работу почек облегчить. Понимаете, да? Это очень помогает, но нужно еще дополнительный препарат там, но он дорогой, зараза, очень. И тем более он только по рецептам врача, по назначению врачей. У меня 2 препарата, которые проблема достать, я напоминаю. Вот у меня большая проблема достать 2 препарата в обход рецептов врачей. Потому что рецепты ограниченное время действуют, срок ограниченный их. А у меня не всегда финансы в то время, пока он действует, могут возникнуть, ну появиться. Не всегда я могу собрать где-то, кто мне сможет помочь вовремя. И бывает такое, что я не попадаю в эти сроки. И срок бывает, пока я найду финансы на эти лекарства, дорогие, важные для меня. Уже срок этого рецепта врача назначенный уже истек, все. А новый это целая проблема назначить. То есть, понимаете, добиться, потому что это проблематично маленько. Поэтому, в общем, я бывает, дело в том, нахожу моменты, если финансы позволяют, я пытаюсь договариваться, или люди там некоторые за меня договариваются с нужными лицами уполномоченными, ну вы поняли, врачами. И они там как-то делают, в общем, они там решают, договариваются, мне назначают, в общем, без всяких особых. Ну бывает такое, вот по-разному бывает. Но это все обходится в хорошую денежку. Либо людям, которые за меня платят, ну, за лекарства эти.
либо мне, когда мне люди, если мне помогают. Это два препарата, которые мне тяжело доставать без рецепта врачей. Мне тяжело их доставать, просто тяжело. Понимаете почему? Ну, у нас законы такие в стране. А они очень для меня важны, они облегчают мое состояние, в общем, нервной системы, то есть мое психическое состояние, потому что еще проблема, у меня психика нарушена, короче. У меня проблемы с психикой. У меня бывают психические приступы. Ой, не дай бог, это вообще как накроет меня, то, чтобы вы понимали, ну это не дай бог никому, испытать то, что я вот на себе чувствую. Когда меня накрывает психический приступ, когда ты слышишь, видишь то, чего нет, бывает такое, что, короче, в общем, куча проблем. А мне этот препарат очень дорогущий, во-первых, и он только по рецепту врачей. Это, ну вы поняли. Психиатр назначать может такой препарат, а это, ну вы понимаете, это непростая ситуация, непростая тема, короче. В общем, как-то так. Поэтому приходится иногда в обход этого всех врачей этих. А это дорого, это в разы дороже. Стоимость таких услуг возрастает. Ну, в общем, вот такая вот ситуация. Я принимаю специальные препараты, когда мне позволяет мое положение. Финансовое, либо знакомые какие-то могут мне за меня похлопотать, где нужно там добиться, чтобы мне препараты эти доставили, привезли. Оплатить там за меня. Ну, бывает и такое, не всегда, это не всегда бывает, это редко. Но бывает такое. Но без этих препаратов тяжело. Нет. Я бывает даже лежать не могу. У меня, не знаю, как это описать. Как это описать? Ну, я не знаю, как это описать. В общем, мне бывает лежать прямо тяжело. Мне нужно на возвышенности лежать, чтобы моя часть моего туловища, где поясничный, вот, где поясница, вот где спина, чтобы оно было, ну вот так, на 90 градусов возвышенности, иначе я не могу. У меня начинается кашель, задышка, в общем, я не могу нормально лежать, не знаю, что там такое у меня творится. Я не знаю, скорее всего, это что-то с почками, где-то что-то там, вот там, где-то там в почках, в легких, не знаю, что там такое, но мне бывает тяжело лежать. Я вот сижу в этом кресле, я в этом кресле бывает и сплю. Я не могу лечь полноценно, как все люди, потому что у меня начинается, в общем, мне очень плохо становится. Я не могу просто, можно задохнуться лежа. Я не знаю, как это описать, в общем, тяжело мне. В общем, вот такая вот хрень творится у меня со здоровьем, вот такие проблемы. Еще плюс я забыл подчеркнуть, что мне нельзя острое, нельзя сильно чересчур сладкое, нельзя соленое чересчур. То есть у меня вот такие вот у меня проблемы со здоровьем, что мне нельзя, потому что, ну, некоторые из этих всех моментов провоцируют геморроидальное кровотечение. Представляете? Да? И причем может сильно спровоцировать. Может лужа быть во время стула или даже вне стула, а может капельки крови быть. Не дай бог никому это все испытывать на себе. Это ужасы страшные. Вот такие у меня проблемы со здоровьем. Я это вкратце так описал, свои основные симптомы, которые мне доставляют кучу неудобств. У меня еще бывают судороги ног, рук. В общем, я просто описываю уже, что со мной творится, какие у меня проблемы по здоровью. В общем, я человек больной по полной программе, у меня куча проблем со здоровьем. Вот что ни возьми, все органы фактически во мне больные. В общем, организм у меня слабый, скажем. Иммунитет пониженный, гемоглобин тоже невысокий. Из-за этого бывает слабость. Бывало такое, что если я вот в день, за день бывало такое, не покушал, то плохо очень. Мне тогда слабость, я падаю, просто сознание могу просто упасть вот на ровном месте и потерять сознание. И такое бывало, слава богу, что я хоть ни разу головой не ударился, не об что твердое. Падал так, я же говорю, ну неприятно, когда лежишь как овощ на полу и не можешь даже подняться. Бывают и такие у меня приступы, что я просто могу вот бац и упасть. Просто либо ногу откажет на время, на некоторое время судорога вот схватит. Либо с рук что-то могу выронить, судорога может схватить. И вот такой я больной человек, чтобы вы понимали. Вот так я просто могу упасть на ровном месте и где-то час-полтора могу проваляться вот так, промучиться. Бывало, что и 2 часа валяюсь, мучаюсь. И стану от боли и лежу вот так вот на полу, как овощ. Даже к кровати не в состоянии доползти. Или к креслу, чтобы подняться, или присесть, или лечь.
Ну как-то вот так, вам просто даю понять. Вот такие у меня бывают состояния здоровья. Такие приступы у меня бывают, так мне хватает. Да, вот такой я больной человек. В общем, как-то так. Так что у меня проблем выше крыши по здоровью. Я ответил по здоровью. Это вкратце. Там еще полно всяких болячек. У меня медкарта, у меня есть медицинская карточка, у меня есть там все исписано врачами, рекомендации. Приемы препаратов различных. Причем не дешевых, сразу говорю. Но приходится искать отечественные аналоги. То есть дешевле препараты, которые гораздо дешевле можно найти. Импортных, ну, вы поняли, которые не назначены, не знаю, врачи так решили, что так. Потому что те более эффективно. Они действуют более, быстрее, эффективно. А наши отечественные аналоги, они слабенькие, они не так действуют, как импортные, понимаете, да, препараты некоторые. Ну, в общем, как-то так, вам просто даю понять. Что еще? В общем, я так вкратце по здоровью я все расписал. Вот это у меня основные, самые такие вопиющие проблемы. В общем, куча у меня проблем, серьезно. У меня малокровие, я потому мороз переношу тяжело, очень критично для меня это. Чтобы вы понимали, руки, ноги у меня сразу, они не имеют, сразу мерзнут сильно. Поясница сразу дает о себе знать. Я поэтому зимой, когда прохладно, и в квартире, и все, потому что у меня здесь окна-то старые в комнате, я ношу пояс специальный согревающий. Ну, понимаете почему. Чтобы поясничка не болела так часто, как она бывала, болит, когда холод вокруг. Ну, бывало такое. Она у меня очень чувствительна к холоду. Если, не дай бог, холод, там, мороз вокруг, вот атмосфера, и поясничка моя поясница дает знать мне. Я имею в виду в виде болей, сильных, жутких, неприятных болей. Понимаете, да? Поэтому я уже чувствую, уже знаю. Ну, в общем, как-то так. Что еще? Ну, по здоровью вот основные такие проблемы. В общем, куча проблем. И с психикой, и с физиологией моего здоровья, с организмом. То есть проблем выше крыши. Нехватка питания нормального, то есть витаминов, микроминералов в организме. И вот эти все проблемы, вот это все суммарно, в общем, не дает моему здоровью, состоянию здоровья улучшиться. Плюс недосып постоянно, что и недосыпание у меня, недоедание, вот это все. И стрессы эти все вот с этой войной проклятой. И вот это все мне, ну вы поняли. Ну какое здесь может быть улучшение самочувствия, состояния здоровья? Какое здесь может быть в такой вот всей атмосфере, в такой вот всей ситуации, как у меня? Мне постоянно не хватает денег на пропитание и на лекарства. Я подчеркиваю еще раз. Вот так вот и выживаю. На 5000 гривен, поверьте, в месяц вы не выживете. Ну никак. С высокими такими тарифами на коммунальные услуги, с высокими ценами на продукты, лекарства, самые необходимые. Поверьте, вы не выживете на 5000 на месяц. Никак. Никак. Я по себе знаю. А субсидий у меня нету, потому что я должник. А документы на квартиру у моей родственницы, которая мне их не отдает. И не оформляет мне реструктуризацию долга, ничего не делает, чтобы мне назначили субсидию. Вот ничего, она сама ничего не делает и другим не дает. То есть она не дает документы. А без документов на квартиру у меня нет никаких шансов оформить реструктуризацию долга. Никаких шансов нет. Ну так у нас законы такие в стране. Вот так вот. Без документов на квартиру ты ничего не можешь по сути решить. И в итоге долг растет за коммунальные услуги. И в общем, понимаете, я должник и на субсидию права не имею по коммунальным услугам. Вот так вот. Это вот такой закон у нас в стране. В общем, как-то так. Я ничего не могу, у меня как замкнутый круг, я ничего не могу сделать, по сути. Вот такая вот печальная ситуация. И некому мне этим заняться, этим вопросом. Никто же со мной бесплатно не будет возиться и меня возить, тратить свой бензин, машину, все, время выделять. Это же надо поездить, это же по инстанциям, это же надо, ну вы понимаете, 7 кругов ада пройти, бюрократического. Чтобы это все как-то добиться, как-то что-то решить, как-то разрулить эту всю ситуацию. А никто, некому, я сам не в состоянии. А никто со мной, не соцслужба, тем более, и это не нужно им 300 лет. Они для галочки выполнили свою работу. Соцработница раз в неделю пришла мне, продукты купила, принесла, все, будь здоров. Все, до свидания. И сотрудник социальной службы в рабочие дни мне привез мизерные порции обедов благотворительных от социальной службы. То есть
Все привез, вот доволен, все, и кушай себе, как хочешь. А их именно накушаться ими невозможно, наесться. Никак, я не наедаюсь этими мизерными порциями, к большому сожалению. Ну и плюс выходные дни вообще это капец. Я уже рассказывал, не хочу повторяться. В предыдущем видео я рассказывал, что едой быстрого приготовления я не наедаюсь. К большому сожалению. Увы и ах. Я постоянно, каждый день ощущаю недоедание. Ну, недосыпание это из-за боли, либо тревог за окном в связи с этой войной проклятой. Ну, вы поняли, с теми атаками соседа России. Ну, в общем, вот такая вот ситуация. Весь на нервах, когда ты постоянно на нервах под стрессами, ну, тоже это влияет на здоровье. Ну, я думаю, все понимают, это влияет на общее состояние здоровья. Когда ты постоянно не досыпаешь, не доедаешь, постоянно под стрессами находишься, поверьте, это очень выматывает морально-психологически. Я в прошлом видео объяснял. Это реально, неописуемо, не дай бог никому это испытывать. На себе этот ужас весь. Ну, по поводу я все это рассказал, проблемы. У нас погодка ухудшилась резко. Дождь льет сейчас за окном. В общем, погодка стала плюс 19 градусов, сейчас резко упала. Было плюс 29, 30 и упала резко до плюс 19. Вот такая у нас погода. Прыгающая погода. Резко меняющаяся. То тепло, то немножко прохладно. И вот как-то так. Там сейчас столько луж, представляю сейчас. Сколько там во дворе луж, сколько там мокрое все. Я представлю сейчас, что там творится на уличке. А у нас, знаете, у нас потоп. У нас только вот дождь прольет, вот ливень прольет, ну, и все. И у нас улицы затоплены. Все, у нас канализации вот эти вот, все вот это вот, ну вот эти, вы поняли, где вода стекать должна. Оно все забивается. Ну, так у нас все, они же, эти коммунальные службы, они же только деньги умеют себе в карманы гребсти, скажем так, присваивать средства бюджетные. Они же не умеют ничего толком сделать, до ума довести нормально. И у нас потопы сразу. Все улицы фактически затоплены. Ну, в большинстве. Особенно где вот эти проулочки, вот эти, где ямки там на дорогах, понимаете, да, местами. Это все лужами покрывается большими. И у нас все это, только дождь пройдет, ливень большой пройдет, все, капец, улицы затоплены, чтобы вы понимали. У нас превращается как море, в море, все дороги превращаются в море. Ну, вот, образно выражаясь, так называю. Вот такой у нас ужас. То есть затапливает все, улицы все. Ну, не все, но в некоторых местах. Затапливает, причем конкретно. Ну, в общем, вот так у нас все это происходит, так у нас вот такое творится. Что еще? Ладно, я дальше. Значит, я рассказал о своем состоянии здоровья, о своем мизерном, слабом пропитании, очень мизерном питании, очень слабое. Я не наедаюсь, еще раз говорю, подчеркиваю, мне этого мало. Как человека со слабым здоровьем. Ну и вот так я и выживаю. Напоминаю еще раз, я закончил спецшколу, интернат для слепых детей в Киеве. Закончил я ее с табелем на тройке, по старой пятибалльной системе школьной. Тройка это значит неуч, по сути. Ну, как бы неуч, как там говорят. Малограмотный человек. У меня 4 класса образования. Говорю сразу открыто, я не скрываю это. 8 лет я проучился по программе для умственно отсталых детей. По программе 4 класса. Я думаю, объяснять не нужно дальше, да? Эту тему мы пройдем дальше. Я уже все объяснил. Умные люди поймут, что это значит, что это такое. Ну и в итоге, и после инсульта, тем более, мне дало осложнение на проблемы с мыслями. Я формирую пока мысли, пока их озвучу, у меня бывает проблема вот здесь. И у меня уходит много времени, пока я эту мысль, которая появляется у меня в голове, обработаю, что ли, так. А потом, пока ее озвучу, у меня уходит время. Это чуть дольше меня занимает. Ну вот так у меня. Выучить я ничего не могу. Например, большие стихотворения выучить не могу, больше 4 строчек, представьте себе. Посчитать без калькулятора я ничего не могу. Это вам просто для понимания всей ситуации. И, в общем, у меня куча проблем вот в этом плане. Я даже, честно говоря, я читать не умею нормально. Я читаю по слогам. Я не умею читать нормально. Ну, и из-за того, что зрение плохое, плохо вижу, и из-за того, что даже если крупный будет шрифт,
то мне читать придется по слогам, это долго, либо выучить как-то этот маленький, если там маленький текст, просто выучить. Либо своими словами рассказать. Вот как-то пересказать своими словами то, что я там прочту про себя, ну, я могу еще это, если я раз 10 это прочту, допустим, и то мне это проблема, я воспринимаю хорошо на слух информацию. Мы все слепые люди, воспринимаем информацию на слух в основном. Это вам для понимания. То есть мне в основном, если я вот прослушаю раз 10-20 подряд, прослушаю, то может я эту информацию освою и как-то вот даже своими словами потом смогу пересказать, допустим. Ну вот у меня вот так это. Я с первого раза не осваиваю информацию, даже на слух. Мне нужно несколько раз, чтобы информация была повторена, что ли, как повтор, чтобы был, прослушать ее, чтобы ее у меня в моем уме это закрепилось. В общем, вы поняли. Ну вот такое вот, настолько у меня проблемы с развитием, что ли, вот такие у меня проблемы со здоровьем, скажем так. Так что я иностранные языки тем более не могу выучить, украинский мне тяжело выучить. У меня в школе тройка была по украинскому языку. Сразу говорю, я закончил школу с тройками во всех уроках, какие преподавались в этом интернате, в спецшколе. То есть я закончил на тройке. Вот у меня все было. Математика, украинский язык и другие уроки. Там все, у меня табель был выпускной с тройками. По старой пятибалльной системе, я напоминаю. Думаю, умные люди поймут, что это значит. Настолько я не вытягивал даже эту программу для умственно отсталых. Я не смог ее освоить, скажем, вытянуть. Понимаете, да? Вот такая вот печалька у меня. Такая печаль у меня в жизни. И дальше я закончил школу, интернат. Это вкратце, я не буду сильно подробности. И дальше мне выбора не было. И даже тогда я имел кучу проблем по здоровью, кучу ограничений. Я еще тогда ходить хоть мог, без костыля, без ничего, просто мог ходить, как все люди здоровые. У меня тогда не было проблем, у меня только были проблемы со здоровьем, ну, имею в виду со зрением, и нельзя было мне тяжелое поднимать в связи с тем, что зрительный давление поднималось глазное. Вот, нельзя мне тяжелого было вообще поднимать, по здоровью нельзя. И, в общем, вот такая вот у меня тема. Ну вот я закончил школу, вот я весь такой больной, весь доходяга, в общем, ну как сказать, ну, вы поняли, короче, весь в проблемах, уже тогда был. Внешне не сильно было, но только по глазам было заметно умным людям, что я больной человек. А так не сильно было, но у меня была уже с психикой проблемы, уже была куча проблем, уже начиналась у меня. Эта тема тогда еще, скажем так, в юности еще. Я вышел со школы, закончил этот интернат, а дальше что? Меня бабушка воспитывала, напоминаю, родителям до меня не было никакого дела. А дальше ничего, у меня выбора не было. Никому я такой, скажем, больной человек не был нужен 300 лет. Просто нигде никому. Ни знаний специальных, ни языков, ни образования, ни дипломов, ничего, кому я где был нужен. Вышел я такой весь молодой парень. В общем, вы поняли, можете себе представить. Сколько мне было лет, 17, 18, я сейчас не помню. Ну, где-то так. Я закончил этот интернат, спецшколу, вышел, все, а дальше? А дальше ничего. Как хочешь. Крутись, вертись. У меня еще не было тогда на руках, это был 1997 год. Не было тогда у меня пособия по инвалидности. И еще тогда мне не назначили. Я не прошел еще комиссию специальную, ну, вы поняли. И в 98-м только я получил справку о том, что мне, ну, справку от специальной комиссии о том, что мне назначена первая группа инвалидности пожизненно, то есть бессрочно. И только потом уже мне начали начислять государство, в общем, социальную выплату по инвалидности, понимаете, да? Ну, в общем, тогда я уже начал получать. С 98 года я уже начал получать. Но за меня получала бабушка. Так что я тогда еще, я не имел возможности сам получать. Чтобы вы понимали, но и за мое пособие бабушка моя меня пыталась и одеть, и накормить. Но это были копейки, вы же понимаете, даже по тем временам. На то было особо не покормишь, особо не оденешь. В общем, как-то так. Она старалась как могла и со своей там зарплаты. Она еще тогда у меня бабушка покойная работала. И она тоже там выделяла, чтобы нам обоим хватало. В общем, такие вот дела. И она у меня была сердечница, она сидела на специальных препаратах.
Вот представьте себе. Себя тянуло, меня тянуло, в общем. На таблетках сидела тоже. Глотала лекарства различные. А мать моя была еще та. Создавала проблемы, стрессы моей бабушке и мне. Ох, будь здоров. Водила и кого... Ой, не хочу это рассказывать. В общем, я пережил... В общем, настрадался от людей пьяных. Я их до сих пор, у меня на них аллергия. Курящих и пьющих я по сей день не перевариваю. Их не выношу просто рядом. У меня от них просто идет нервный тик начинается, раздражение. Это с детства у меня такая психологическая травма. Потому что я насмотрелся на пьяных людей, на свою пьяную мать, дебоширку и скандалистку. Она как выпила. Она еще, когда не пьет, когда вот не пила, она еще была, когда трезвая, она еще более-менее, знаете, нормальная была еще, более-менее. Но как выпит, пипец, это все. Дура, извините. Для женщин всех прошу прощения. И такая была дебоширка, такая скандалистка, и драчунья была. Ух, ё-моё. Я как вспомню, сколько я в детстве настрадался, сколько я стрессов. На горшке сколько сидел, извините за подробности. На унитазе сколько от нервных этих всех психических моих расстройства. Я вспомню, она еще мужиков приводила, бабушка скандалить, и там милицию часто вызывала. Ой, я это все насмотрелся, это в детстве, у меня не было детства нормального, не было. У меня только единственное, что с одной стороны радость была, что я был в спецшколе-интернат, когда я еще учился. И бабушка меня забирала только на выходные, в субботу-воскресенье она меня забирала домой. Так я жил в Киеве, и сам интернат в Киеве, и была возможность, то есть администрация интерната данной школы специальной позволяла забирать детей под ответственность родственников домой, допустим, на выходные дни. Позволяли забирать. Такое было правило, в принципе. И меня бабушка забирала на выходные, а в остальные дни с понедельника по пятницу я находился в этой спецшколе-интернат, там ночевал, там спал, в общем, меня там кормили, одевали, когда иногда. В общем, вы поняли. А я учился как мог. Я все помню, я хорошо помню то свое детство. Вы знаете, ничего хорошего я там не помню. Я помню только, что меня старшеклассники обижали, унижали, часто оскорбляли. И не только меня, и нашу всю группу умственно отсталых оскорбляли по-разному, унижали, высмеивали. Другие старшеклассники, они тоже инвалиды, но они в нормальных классах были, в нормальных группах. А я вот попал в группу для умственно отсталых детей. И вот представьте себе, сколько я настрадался в детстве, сколько меня унижали, оскорбляли. В общем, я не знал ни родительской любви, я не знал, нормальной жизни у меня не было, в общем. У меня были только проблемы, стрессы. В общем, ничего хорошего не было в моей жизни. Ничего. Часто плакал, в уголке сидел. И в школе-интернат. От своей несправедливости, что творилось. Воспитатели не обращали внимания на старшеклассников, когда те меня обижали. Один раз было такое, что меня даже головой об стену ударили. Чтобы вы понимали, бабушка скандал-то устроила, пригрозила судебными разборками. В общем, потом все это замяли, там как-то скандал, я не знаю, там как-то договорились, бабушка успокоилась потом. Но оплатили мне лечение, то есть, вы поняли. У меня был как он называется, головой, когда в общем, сотрясение головного мозга у меня было. В общем, вы понимали, меня в детстве, в школе, меня в общем, ударили головой об стену. Я ударился, точнее. Меня так толкнули, и я ударился. Так упал и ударился головой об стену. Вот такие ужасы в интернате. Такая у нас спецшкола, это интернат, а что вы хотите? Я не помню, что там уже произошло, либо я не помню, что там... я что-то кому-то старшеклассников имел неосторожность, у меня язык же такой, сами понимаете. И тогда был как это сказать, подвешен и сейчас на определенные речи определенным лицам. И когда мне что-то не нравилось или не нравится, я всегда это говорил открыто. Это в том моя бывала проблема. И я, старшекласснику одному там кое-что сказал. Видимо, его это не устроило, ему это очень огорчило. И он меня со всей силы как шторханул, помню, до сих пор это я помню. Я тогда в стенку как влетел и головой ударился.
Ну, правда, его родители смогли потом избежать как-то скандалов этих сильных. Бабушка там скандалила, конечно. Она как узнала, ты что, там такой был скандал, что ее внука бьют. Да еще и так, это что-то такое. Она там, да, там был такой скандал в интернате, она всю школу подняла шум. Администрация школы еле уладила ситуацию. И родители оплатили мне лечение, в общем. Что там случилось? Опять это сатанюки паршивые, не дают жить же спокойно, гаденыши. Ну что ж такое, ну? Ну сколько же можно терроризировать нас? Я сейчас, извините, отвлекся. Тут это тревога долбаная за окном. Я пытаюсь понять, что там за... Не знаю, что там такое случилось. Чего тревога? А, опять это ударные, зараза. Опять ударные дроны там летают. Это представьте, всю ночь была тревога. Вдумайтесь, я немножко прервусь из своей автобиографии краткой жизни своей. У нас была всю ночь тревога. Утром была тревога, и днем, и сейчас тревога. Вот представляете, как нас сосед терроризирует. Отродья сатанинские. Задолбали уже. Реально уже достали вот так вот уже. Своим терроризмом военным. В общем, кошмар. Вот так вот мы и живем. Вот представьте себе. Эти тревоги слышать постоянно, чуть ли не целый день. Ни ночь, ни день, вот покоя нету. Постоянно под стрессами вот это вот. Вот представьте себе жить в таком вот в темпе, в скобочках, в таком вот темпе жизни. Вот так сатанисты нам вот такой ужас устроили. В общем, я же говорю, четкие планы у них, доконать население, довести до ручки нас, скажем так, образно выражаясь, понимаете. У людей уже из-за этого инсульты, инфаркты, из-за этих стрессов постоянных, представляете? А им наплевать, им лишь бы нас меньше здесь было на этой земле стало. Могилу, чтобы поскорее нас как можно больше сошло. После этих стрессов постоянных, психических стрессов вот этих вот. Ну, в общем, вы поняли. Вот что творится, как над нами издеваются эти сатанисты. Все эти вонючие, нечисть, это поганая вся. Ну, в общем, как-то так вот. Ну, вот такая у меня жизнь была. Вот представьте, какое у меня было детство. Ну, в общем, вы поняли. В общем, такие вот дела, дорогие мои. Ничего хорошего не было и нет в моей жизни. И вот я потом пошел просить милостыню в переход метро. А у меня не было другого выбора. Рядом с домом была станция метро, ну недалеко от дома. Там пройти немножко. Я, ну, скажем, после школы уже, когда закончил школу, я чуть ли не, ну, каждый день, считайте, что каждый день спускался в переход метро и стоял, протягивал руку и просил милостыню. Конечно, я имел с собой справку, когда уже получил ее, мне было еще легче. Я официальный инвалид, то есть все, имел право, чтобы выжить как-то. Потому что пособия все равно не хватало, нам с бабушкой было мало. Бабушка мне как-то сказала, ну, займись какой-то делом, найди себе какую-то элементарную работу. Ну она не так, знаете, так, она не агрессивна, она мне не была агрессивна ко мне, она меня понимала. Она говорит, как-то попытайся себе на хлеб дополнительно заработать, потому что мы не вытягиваем. Я, говорит, свои копеечки, твои, и все, и мы, говорит, не могу я вытянуть тебя. Ну, имею в виду, она имела в виду, что прокормить нормально, одеть, там, ну и все прочее. Говорит, давай что-то вот тоже, делай что-то, как-то найди себе какой-то вид заработать как-то. То я себе, ну, знаете, сидел, думал, молодой такой парень, но весь в болячках, весь в проблемах, с ограничением по здоровью. Куда я, где кому такой нужен? Ничего не умею, ничего не знаю, дипломов нет, образования нет, знаний никаких особых специальных и у меня тогда не было, и сейчас нет. И кому я где такой вот нужен, понимаете? Я вот сидел и думал, ну вот что мне делать? Я попытался торговлей заниматься, но знакомые, когда увидели, что я неграмотный в математике, и что мне нужен постоянно калькулятор, и даже с калькулятором мне бывает тяжело высчитать определенные суммы там. В общем, они сказали, нет, ты не подходишь, в общем. Они шутя, то есть пошутив, сказали, ой, иди лучше с протянутой рукой в метро, стой. Это шутя они сказали, а я это воспринял серьезно. И пошел с протянутой рукой в метро просить милостыню. Люди давали, да, давали, не сильно много, но давали. Скажем так, нам с бабушкой хватало на пропитание. Вот такая у меня была жизнь, чтобы вы просто понимали.
И вот так я долгие годы, дальше долгое время я просил милостыню в метро, в переходе метро. Вначале одном метро, потом, когда мы сюда переехали, уже с мамой покойной по некоторым причинам, бабушка уже умерла в 2008-м, огромная ей память, я помню ее до сих пор и никогда не забуду. Я ей благодарен, что она меня не бросила, как мои родители, что она меня все-таки воспитала, в общем, вырастила, выкормила. Ну, в общем, вы поняли, короче. Она занималась моим воспитанием и моим обеспечением, бабушка. Ну, вот так вот. То есть я не знал родительской любви, сразу говорю. Я не знал, что такое любовь родителей. Ну, вот так сложилась моя жизнь. Не знал я этого. В общем, как-то так вот, дорогие мои. Я уже просто раскрылся, уже говорю, извините, что долго. Ух ты, бог ты мой, я сильно долго рассказываю. Видите, уже больше 40 минут. Я пытаюсь, я не знаю, как на остальные смогу ответить. Так, ну вот моя жизнь, я просто вам описал. И вот так я долгое время, уже когда в этот район приехал Киева, где я сейчас живу один уже. Мама уже тоже покойно умерла в 2016 году. Отмучилась от своих, так сказать, страстей, вредных своих привычек. Отмучилась и ушла по здоровью. Скажем так, на покой. Ну, вы поняли. Ну, вы знаете, и вот так я просил и здесь, в переходе метро, милостыни стоял, и здесь просил уже. И здесь мне тоже подавали, тоже помогали добрые люди. Денежку давали, так сказать, чтобы мне хватало там прожить. Что-то на пропитание. На лекарства просил потом уже. А потом уже попозже нашелся один добрый человек, знакомый там один. Я его до сих пор помню хорошими словами в этом плане, что он для меня сделал большое добро. Он мне подарил свой компьютер, БУ компьютер, ну, бывшем употреблении. Слабенький, самый такой, ой, это была та еще тема, самый-самый-самый-самый слабое железо, какое там только было, такой старый компьютер свой подарил, с монитором, с клавиатурой, с системным блоком. О, я как вспомню. Это старые такие, знаете, как были еще. Большой монитор такой, кинескоповый такой, ламповый. О, я вспомнил, мне подарил, это первый мой, я рассказывал как-то в одном из видео, это первый мой компьютер в жизни был дома. А потом попозже я подумал, почему бы не подключить к интернет. И через интернет уже, а до этого я посещал с 2006 года, я посещал, 2005, да, я уже начал посещать, значит, был у нас и есть компьютерный, информационно-компьютерный учебный центр для слепых в Киеве. И я посещал. Меня одна знакомая там с одной церкви в свое время как-то устроила туда, ну как бы, в общем, посоветовала мне туда и меня туда привезла, в общем. Ну и в общем я так начал интересоваться компьютерными технологиями. Начал интересоваться впервые, это же 2005 год. Думаю, все понимают, что это было. Это же вообще та еще тема. На пике развития это все медленно, плавно было, развивалось. И я помню первый мой там в этом компьютерном информационном учебном центре. Первый за компьютер раз я сел. Это были слабые компьютеры. Вообще там стояла Windows 95 еще стояла. А потом уже Windows XP. Они уже перешли. Эй, я как вспомню, дорогие мои. Это была та еще ностальгия. И я помню, меня туда возили. Меня просто возили. Там я потом договорился с одним знакомым человечком. И он просто там работал в том районе, где находился этот наш учебно-информационный компьютерный центр для слепых. И он меня возил туда, машиной своей возил. Каждый рабочий день он меня возил. И я туда ездил каждый день. Уже потом, ну, а потом вечером становился в переход метро и просил милостыню. И вот так у меня все совместил. Утром, днем я был в этом компьютерном центре, занимался, так сказать, изучал азы компьютерной грамотности. Как мог, пытался. Дальше я потом в 2011, да, 2011, если не ошибаюсь, да, я получил диплом оператор компьютерного набора, набрал 480 баллов. Это говорит о том, что я просто умею пользоваться компьютерной техникой. Но это не говорит о моем профессионализме. Это диплом, который нигде, если на серьезную работу, вот я бы хотел компанию с таким дипломом устроиться, мне посмеялись бы, в лицо улыбнулись, потому что он там
не кодируется, он у них не фигурирует, ну, не играет никакой роли для них этот диплом. Вот он просто для понимания. Я просто освоил азы компьютерной грамотности. Элементарное все. Включить, выключить, как пользоваться, что там, пользоваться программами специальными там. Все. На этом все. Элементарное все. Больше ничего этот диплом мне дать не смог, ну и не может до сих пор. Потому что этот диплом нигде в серьезных компаниях, фирмах там всяких, понимаете, да, нигде он не фигурирует у них серьезно, они его не воспринимают такой вид диплома. Хотя это государственного образца диплом есть у меня об окончании компьютерных курсов. Но это ни о чем мне никуда вообще нет, не гарантирует мне никакого трудоустройства. Никуда вообще. Даже и по удаленке. Он просто для понимания ситуации. Я там кое-как освоил эту компьютерную грамоту, скажем так, грамотность. В общем, элементарные вещи за компьютером я делать умел, когда закончил этот компьютерные курсы эти. В этом обществе, ну, при обществе слепых действовал этот центр. А дальше что? А дальше я уже дома. Значит, я связался с местным провайдером интернет кабельного. Попросил, чтобы мастера приехали. Я готов был оплатить там мизерную сумму небольшую. Чтобы мне подключили дома интернет кабельный. Мне тогда 2010 год, это было впервые для меня 2010. Дома уже был компьютер, но я, да, уже решился, думаю, ладно. Все, дома у меня будет теперь свой интернет, чтобы мне постоянно человека не напрягать, чтобы меня не возил все время в этот компьютерный центр для слепых. Ну, чтобы я не напрягал человека. Ну, в общем, вы поняли всю ситуацию, дорогие мои. И дальше уже, когда мне подключили дома кабельный интернет, я уже, как бы, ну, отпала уже необходимость мне ездить в этот компьютерный центр для слепых. И я уже дома, уже через интернет, и я уже думаю, что я буду ходить дальше в переход метро просить. Перейду-ка я на интернет и через интернет буду просить у людей по соцсетям помощи. Понимаете, да? Ну и так я и перешел в интернет. И с 2011 года и по сей день я по соцсетям хожу, прошу помощи у местных добрых людей, чтобы выжить. Вот такая моя жизнь. Я вам просто так подвожу итог моей жизни. И вот так до сих пор я через интернет уже дальше прошу помощи у местных добрых людей, чтобы на пропитание мне хватило, на лекарства необходимые. Вот такой я больной человек, и вот такой я нетрудоспособный настолько. Я ответил, думаю, на все важные вопросы, я все разъяснил, разложил. Извините, что немножко долго, я прошу прощения. Но уже как мог, я уже как смог, так и рассказал. Видите, некоторые моменты своей жизни яркие я рассказал. Некоторые я упустил, они здесь не сильно важны. Личная жизнь у меня не сложилась, семьи нет, детей нет. Все, я одинокий инвалид. И в свои 44 года, что я имею? Я имею одиночество, болезни и нищету. Вот мои спутники в жизни, я еще раз повторюсь, я в предыдущем видео это говорил и еще раз повторю. Ну вот такая у меня сложилась жизнь. Такая моя судьба, как говорят в народе, в таких случаях. Ну не суждено мне лучше что-то большее. Не суждено, к большому сожалению, дорогие мои. Ну вот так вот, все. Больше мне добавить нечего. Вот моя такая жизнь. Постоянно в проблемах, в страданиях, мучениях, в нищете, в болезнях. И ничего хорошего нет в моей жизни. И никому я такой нищий и больной не нужен. К большому сожалению. Да, за мной закреплена социальная служба. Да, социальная работница раз в неделю приходит ко мне. Покупает мне продукты в магазин, ходит. Это по 7 килограмм мне приносит на неделю продуктов. Элементарных самых, обычных. Самых дешевых по акции, какие только возможно. С местного магазина. Ну и все. Да, меня кормит социальная служба в рабочие дни с понедельника по пятницу. Возит мне благотворительные обеды, мизерные порции, очень маленькие совсем, по полмиски. Первого, второго, в общем. А если добавка первого, тогда получается полноценное хотя бы первое. Но второе всегда в основном мизерное, полмисочки. Вообще там смешно просто, глянуть не на что. Ну вот вам просто даю понять. Вот так вот я вот выживаю. Извините, что я долго, прошу прощения. Видите, уже час будет, как я разговариваю. Но я уже отвечаю, я уже вам расклад даю уже. Я не знаю, как еще. Я не хочу опять повторяться дальше по кругу. В следующий раз разъяснять и свои, ну, то есть разъяснять некоторые свои ответы.
Я уже как-то это все рассказывал, повторяюсь еще раз, я подробнее рассказываю. У меня куча там список огромный препаратов, которые нужно принимать регулярно, то есть ежедневно. Но я их некоторые не могу себе позволить купить, поэтому я их не принимаю, потому что у меня их нет. И средств у меня на это нет. А сейчас те, кто из знакомых людей, которые меня знают, могли бы мне помочь, у них у самих сейчас с финансами проблемы, в общем, свои там, и они мне не могут помочь сейчас на необходимые мне лекарства финансами. Я прошу у других людей, вот и все. Ну вот так-то так вот. Точнее, вынужден. А что делать? Что делать? Другого выхода у меня просто нет. Дорогие мои. Все, я заканчиваю. Я думаю, что я все рассказал. Уже больше мне добавить особо нечего. Буду закругляться, потому что это уже очень долгое видео получится. Это я самое основное вам всю свою вкратце вот жизнь прошелся, да? Ничего хорошего не было и нет в моей жизни. Я не знал и не знаю, что такое жить в достатке, что такое нуждаться и не иметь, так сказать, нужд. Но вы поняли. Я постоянно в нуждах, проблемах, постоянно у меня куча проблем. Я вам скажу, я в больнице государственной бывал только 2 раза за все это время, за вот это все время. Только 2 раза был в больнице. Это и то тогда, когда родственникам было выгодно, они за мной смотрели, они за мной как-то ухаживали, там, оплачивали мое лечение, лекарства там необходимые в больнице. А потом, когда им стало уже невыгоден, я им не нужен, 300 лет был. Они меня закинули и все, и послали лесом, скажем так. То есть я им не нужен. И сейчас родственники живут в соседнем районе Киева, но им на меня наплевать 300 лет, они просто плевать им на меня. Что со мной, как я, просто наплевать. Ни разу не поинтересовались, что у меня, как у меня дела. Ну, в общем, вот такая вот ситуация. Они ждут моей смерти, а потом прийти на готовую квартиру и овладеть моей квартирой. Не зря же у моей двоюродной сестры находятся документы на мою квартиру. Не зря. Она когда-то хитростью овладела этими документами. Понимаете? А теперь мне их не отдает. Столько уже лет я не могу добиться, чтобы она мне вернула эти документы на квартиру. Не отдает. Ни в какую. Мне там хорошие люди, верующие, добрые, хотели помочь разрулить эту всю мою ситуацию с долгом, с реструктуризацией долга оформить, чтобы мне субсидия была, чтобы как-то легче мне было на коммунальные услуги эти оплачивать. Но родственница сказала нет, не дам, все, не захотела посодействовать. Документы не отдала на квартиру и все. И невозможно без этого ничего оформить, ничего сделать. Вот такая вот печалька. А долг растет и будет расти. И моя потом, это умные родственники мои эти умные, больноумные, я так скажу. Они будут этот долги все эти за меня оплачивать, когда меня не станет. Они будут погашать все эти долги за коммунальные. Как-то так. А эта сумма уже будет приличной к тому времени. Набежит. Потому что я не тяну. Я не вытягиваю, я не в состоянии. Никак. С моими копейками этого пособия мизерного по инвалидности. Я не вытягиваю на месяц. Никак. В общем, вот такая вот жесть, дорогие мои. В общем, вы поняли, что творится, как эта сатанинская система, какой страшный творит геноцид против нашего населения. Вы поняли, да? Когда ты не можешь себе позволить ни пропитаться на месяц нормально, ни полечиться, ничего ты не можешь себе, я в прошлом видео рассказывал. И еще плюс эти стрессы с этой войной проклятой связаны. Риск жизни. И все прочее, и прочее. Вот что нам эти сатанисты, глобалисты, что они нам устроили. Это вся нечисть поганая. Как-то так вот. Вот так и живем, выживаем. В горе и бедах, в куче проблем. Все, я буду заканчивать. Я все рассказал, мне добавить больше нечего. Буду завершать, потому что это надолго затянется. Я сейчас на эмоциях выйду. Извините, это будет очень долгое видео получится уже. В общем, я все рассказал. В общем, вы поняли, да, мое состояние здоровья, у меня мизерное пропитание, ничего особого у меня нет такого серьезного. Сыр, колбаса нормальная, сыр я уже давно не ел, уже забыл, что это такое. Мясо тем более уже забыл, больше 8 лет, как я его не ем. Не могу себе позволить. В общем, ни фрукты нормально купить, ничего невозможно, не могу себе на эти копейки, ничего себе не могу позволить купить. Ничего. Понимаете? Вот так как-то. Вот такая печалька. Вот такая печаль у меня в жизни. Никаких витаминов не кушаю, полезного ничего. Нет в моем рационе питания.
Ну нету, просто, вот слова нет, ничего полезного нет. Потому что это все стоит больших денег, а у меня их нет. Мне постоянно не хватает этих копеек, этого пособия моего по инвалидности. Постоянно не хватает финансов. Ни на пропитание, ни на лекарства необходимые. Вот так вот. В общем, вы поняли. В общем, вы поняли всю ситуацию, я буду заканчивать. Я все рассказал. Я прошу прощения, что очень долго, но я уже просто разложил всю вот эту тему, все это уже решил еще раз немножко расширенно рассказать свои жизненные моменты. О себе рассказать немного. Вот я вам все прошелся вкратце, это я некоторые фрагменты своей жизни как бы вырезал, что ли, упустил, не рассказал, потому что это заняло, ну, больше 1,5 часа заняло бы, если бы я рассказывал о всю свою жизнь. Сколько я страдал, сколько я настрадался и намучился сколько. Я знаю, что такое голод и холод, поверьте, я знаю это. Я это испытал на своей шкуре, на своей жизни. Я знаю, что такое нуждаться и не иметь. Поверьте, я знаю, что такое болезни, что такое боли. Я все это прошел и прохожу. Я это все знаю. Как-то так вот. Я знаю, что такое безразличие общества, равнодушие окружающих. Я все это прошел и прохожу до сих пор, к сожалению. Когда до тебя нет никому никакого дела. Хоть помри, как говорится. Вот так вот даже бывает. Даже вот такой ужастик, дорогие мои. Ну вот так вот мучаюсь, выживаю, а что делать? Ну, в общем, вы поняли всю мою тяжелость, сложность всей ситуации, всей моей жизни. Я просто решил уже не описывать свой рацион. Ну, это долго еще может занять время. В принципе, ну, я стараюсь, чтобы в моем рационе питания было ежедневно, чтобы было маленький кусочек от плитки 85 грамм черного, чисто черного шоколада без добавок. Стараюсь, чтобы был шоколад черный в моем рационе питания. Я вот так по маленькому кусочку этой шоколадки растягиваю. Я стараюсь, чтобы были зеленые яблоки, либо желтые, красные, какие там, чтобы яблоки обязательно присутствовали в моем рационе. Обязательно одно яблочко в день я съедаю. Я стараюсь, чтобы плавленые сырки были в моем рационе питания. Это 7 штук на неделю. Я стараюсь обязательно, да, чтобы у меня было лук, чеснок, обязательно я пол луковицы в день съедаю и зубчик чесночка. Это очень полезно, это нужно для организма. Это очень полезно. Думаю, умные люди понимают вот то, что я описываю рацион. Я стараюсь, чтобы у меня в рационе было одно хотя бы в день куриное яйцо. Ну, я его на сковородочку, типа вот кидаю и, вы поняли, маслом этим поливаю подсолнечным. И вот так делают, ну типа яичницы получается. У меня всегда обгорают концы. У меня проблема, что чтобы не обгорало, мне не получается. С моей плитой старой, еле дышащей, которые проворачивать ручки, проблема отрегулировать. Вы поняли, вот этот пламя регулировать, комфорок, это целая проблема моей плиты газовой. Она старая, ей уже много лет, духовка не рабочая. Комфорки еле-еле, там одна вообще еле уже дышит, а две работают, там 3 комфорки всего. Ну, вот такая старая плита. Ей, думаю, больше лет, чем... Ну, где-то как мне столько лет этой плите. В общем, как-то так вот. Еле дышит уже, еле работает, на честном слове. Да, у меня здесь все в квартире старое, все еле-еле дышит. Сыпется, валится, в общем, все. Короче, на соплях все еле-еле держится. В общем, вот такие вот ужасы. Вот так живут такие, как я, малоимущие инвалиды с детства. Нетрудоспособные, больные люди. Что еще? Ну, вот я стараюсь, чтобы у меня в рационе питания, что еще, чтобы у меня было? Ну, обязательно мне соцработница покупает целый нарезной батон, нарезную колбасу 80 грамм, нарезка колбаса. Самая дешевая, какая только есть там у них. И вот я стараюсь это все на неделю, ну, вы поняли, распределить так. Вот это все выше. Что еще у меня в рационе? В общем, я стараюсь, чтобы у меня в рационе присутствовали выше продукты, вот, которые я писал. Обязательно я стараюсь, чтобы это у меня было в рационе. Потому что это хотя бы мизерно, но хоть немножко, хоть какие-то витаминки, микроминералы, витамины и микроминералы для организма, хоть что-то для организма, какую-то пользу, чтобы была, понимаете, да? Хоть что-то, да, но маленькое, это мизерно все, это все недостаточно, но хоть что-то.
Это то, что мне по карману. То, что соцработница мне может позволить себе в нашем местном магазине по акции, если возможно, купить из продуктов. Ну вот, я вам просто даю понять, как я вот. Ну, я уже сказал. Так, это я описал. Боржоми, чтобы была у меня, я стараюсь по мере финансовых возможностей, чтобы боржоми была. Большая бутылка пластиковая. Литр 25 объем. Я стараюсь, чтобы у меня боржоми было обязательно в наличии. Либо подобное, но дешевле в разы минеральная вода. Ну, я стараюсь, чтобы йогурт, кефир обязательно, чтобы у меня были. Это 870 миллилитров пластиковые бутылочки. Такие вот пластиковые бутылочки. Я стараюсь, чтобы это было у меня обязательно. Я могу клубничный, черничный, мне все равно, как бы, чтобы йогурт был. И кефир, это полезно. Я думаю, все понимают, для чего это все. Я стараюсь, чтобы мне в рационе было. В общем, умные люди, кто разбираются, они поймут, для чего и от чего это и почему. Все это, что у меня было в наличии, в питании, в моем рационе питания. Стараюсь. Ну, в общем, как-то так я вам все описываю. Что еще? Ну, что, больше ничем не особо... Ну, вот это основное, что самое основное, чтобы у меня было вот в рационе. Вот я стараюсь, чтобы у меня это все было в питании моем. Ну, а то уже я, то, что там благотворительные обеды от социальной службы, то там, я же говорю, мизерные очень, очень порции маленькие, говорю сразу. Я ими не наедаюсь, это я подчеркиваю еще раз. У них очень скудный вообще набор обеда благотворительного этих порций. Это очень скудный набор такой совсем. Там даже смотреть не на что, как говорится. Я им не наедаюсь. Бывает у них хлеб в ограниченном количестве. Бывает у них то еще что-то в ограниченном количестве. То бывает питье не дадут. То бывает что-то еще там у них нету. И вот бывают вот такие вот проблемы. Представляете? Это значит, что мне нужно покупать сахар и чай за свои деньги, если у меня есть возможность, и тратиться на это все, само собой, дополнительные затраты. Когда у них там что-то проблема с питьем бывает. Ну вот бывает у них это. Не всегда, но иногда бывают такие проблемы. В основном кашами кормят нас. Подопечных, таких как я, малоимущих. Кашами! По 3 ложечки каши. Шутка ли сказать? Ой. Ну, в общем, как-то так. Редко что-то нормальное бывает. Да, ну мизерная порция, но редко что-то хорошее, нормальное попадается, знаете, такое вкусненькое, чтобы я бы сказал, я люблю. Суп без мяса, ничего в нем не плавает нормально, пару овощей там плавает на дне, и все. И будь доволен, как говорится. Приходится солить самому, ну сколько нужно, чтобы было достаточно, потому что там у них постоянно нехватка соли, сахара. Приходится самому это все себе дополнительно класть, так сказать. Вы поняли, да? Чтобы было достаточно и соленое, и сладкое, чтобы достаточно было, чтобы приятно было это кушать. Ну вот так вот я выхожу с ситуации, в принципе. Ну, в общем, вы поняли, вот это мое питание, я вам основное описал, вот, что у меня в рационе присутствует ежедневно. Я стараюсь, чтобы это было. Ну, в общем, вы поняли. На выходных вообще капец, там, я же говорю. Либо супчик, либо борщик, суп, борщ быстрого приготовления, либо вермишель быстрого приготовления. Ну, в общем, эти пакетики небольшие, по 60 грамм, а бывает и меньше. И по 30 грамм бывает. Ну, это вообще там вот так вот. Масенькая порция получается. Либо первого, либо второго. Вот так вот я на выходных вообще, у меня питание вообще еще хуже, чем в рабочие эти дни с понедельника по пятницу. В субботу, воскресенье у меня вообще питание очень-очень слабое, скажем так. В разы слабее, чем в остальные дни, скажем так. Вот моя вся жизнь, вот мое все питание. Вот так вот я вот выживаю сейчас. Часто не хватает, даже говорю. Я в этом году опасаюсь, что не могу попробовать ни арбуза, ни дыни, ни персик, нектарин. Не могу, в общем, попробовать. Скорее всего, не попробую. Потому что уже август заканчивается, сентябрь на носу. А я не могу позволить себе это все, чтобы попробовать купить.
В общем, вот такие вот дела. Ну и носить мне это некому, соцработница с ним заморачиваться не хочет. Да и тем более персики дорогие сейчас. Апельсин тоже дорогой, сразу говорю. Яблоки дорогущие, ё-моё, я в шоке. Под 80 гривен за килограмм яблок, а то и выше 80. Вы представляете себе? Это ж чокнуться можно. Это ж просто, ну, это лютый трэш какой-то. Очень дорого стоит. У нас фрукты у нас дорогие, блин. Как килограмм мяса наравне стоит. Представляете? В общем, вот такой вот ужастик у нас творится, дорогие мои. Настолько все сложно очень. Поэтому приходится как-то самые дешевые соцработницу прошу, если по акции яблоки, чтобы она мне хотя бы килограммчик яблочек этих взяла. Там пару штучек этих яблочек. 19 часов. Ой, это долго уже. Это я совсем затянул. Извините. Все, буду сейчас заканчивать. Сейчас заканчиваю. В общем, ничего хорошего не происходит. Одни проблемы. Это вам просто для понимания всей ситуации. Я прошу прощения. Смартфон отвлек меня. Хотя мне здесь стоит беззвучка. Но, короче. Ладно, все, не буду отвлекаться. В общем, как-то так, дорогие мои. Вам просто для понимания всей ситуации. Так, надо поставить смартфон на зарядку. Тут такая тема. Сейчас, извините, я сейчас быстренько сейчас поставлю на зарядку, пусть он заряжается лучше. Чтобы я потом мог на уличку выйти с заряженным смартфоном, посидеть, немножко подышать свежим воздухом. О. Давай, давай, заряжайся. Все, все. Зарядка подключена. Я знаю, спасибо, спасибо. Давай, заряжайся, заряжайся, смартфон. Ну, в общем, как-то так вот. В общем, вы поняли всю ситуацию. Все вот эти вот неприятные моменты в моей жизни. Я, извините, видите, надолго. Я не хотел, я прошу прощения, что долго очень. Ну, меня аж просили, ну, как-то расширенно ответить на некоторые вопросы. Ну, я вам вот разлоснил свою жизнь всю. К сожалению, вот так произошло, что я ни к чему, по сути, не приводен. Вот как-то так вот, к большому сожалению. Что обо мне нужно постоянно заботиться, постоянно нужно вот обеспечивать меня. В общем, ну вот такая моя жизнь. Ну, в общем, вы поняли. Я все описал, проблемы свои. Ну и к здоровью еще я дополню. Я уже говорил не раз в видео, что у меня выпадают волосы и трескаются ногти на ногах и руках. И такое бывает. Это все связано со слабым вот, ну, состоянием организма, в общем. Нехватки полезных веществ в организме. Из-за слабого питания. В общем, как-то так вот. В общем, вы поняли. Ничего хорошего нет. Одни страдания и мучения в моей жизни. И ничего хорошего я не вижу. Еще вот этот сатанизм весь вокруг, с этой войной проклятой, с этими всеми искусственно этой созданной социально-экономической ситуацией. В общем, поняли. И все вот это вместе, ну, я думаю, вы поняли, как оно все, ну, воздействует на таких больных людей, как я. Понимаете, да? В общем, я все описал, все рассказал. Мне уже добавить больше нечего. В общем, вы поняли, да, насколько какой я проблемный человек. Ну, что здесь уже поделаешь. Такой уж я человек. В общем, мне нужно постоянно со стороны обеспечения. То есть финансирование, все прочее. Моих всех нужд, потому что иначе мне не выжить. Просто-напросто не выжить иначе. Понимаете? Ну, вы поняли, короче. В этом обществе эгоистичном в основном, озлобленном, вот таком вот, понимаете, равнодушном обществе, тяжело выжить в таком обществе. Когда государство тебе кинуло копейки, сами при том живут шикарно, себе жизнь хорошую обеспечили там наверху. А нам кинули копейки сущие, как хочешь, так и на них вытягивай, так хочешь, так и выживай. А общество говорит, а я ничего никому не должен. Все, твои проблемы. Понимаете, да?
Вот такое вот у нас эгоистичное общество. Эта позиция, это рассуждение, я считаю, законченных эгоистов. Они всегда вот находят такое оправдание, что, мол, никому ничего не должны, все, иди гуляй, идите гулять, нам на вас наплевать. Но суть такая вот подобных речей. Это позиция законченных эгоистов, которые в жизни никому и куска хлеба не дали, не помогли никогда, ни копейкой, ничем. Которые думают только о своей шкуре. Ну, в общем, как-то так вот. Это мерзкая позиция, дьявольская, скажем так. И нету понимания, осознания, что надо помочь ближнему. Помочь надо, выжить. Что человек в тяжелом положении, им надо помочь. У некоторых людей, которых я встречаю время от времени, периодически, у них нет этого всего осознания. К большому сожалению. Но я с такими потом теряю общение, я с ними просто не поддерживаю никаких связей, никаких отношений, никакого общения не поддерживаю, вообще с ними не общаюсь. А смысл? Зачем мне общаться с человеком, которому на меня 300 лет наплевать? Зачем он мне такой нужен? Не нужен мне такой. Я их ставлю в игнорирую, то есть, и все, идите гулять. Все, мне такие, не с такими не по пути, законченными эгоистами по жизни. Мне нужен тот, который, скажем так, проявляет милосердие, сострадание, сочувствие, который может помочь. Или хотя бы по-человечески, чисто по-человечески посочувствовать такому, как я, больному инвалиду. И помочь, если при возможности. Вот такой вот, с таким я буду поддерживать общение там, связь. А остальные бесполезные мне не нужны, они 300 лет, они мне не надо. Потому что от них только одни стрессы, от них одни проблемы, в общем. Болтовня, пустая болтовня, ненужная вообще мне 300 лет, которая время мне только забирает. Понимаете, мне не надо, у меня времени не на это, мне нет времени на всякие пустые разговоры, знаете, вот это вот переливать с пустого порожнее. Это не моя тема, я этим не увлекаюсь, мне нет на это времени. Моя задача найти финансы и выжить, пропитаться, полечиться, ну, лекарства, то есть иметь. Понимаете, да? Вот моя задача. Все. Остальное меня не волнует больше особо ничего. Ну, в общем, вы поняли всю ситуацию. Как-то так. Я все рассказал, мне больше добавить особо нечего. Молитесь за мир в Украине, чтобы эта вся дьявольщина закончилась, вот это все зло, эта война проклятая. И за меня, за мои финансовые нужды, за здоровье мое, чтобы улучшилось, молитесь, кто верит. Ну, и что могу сказать еще? Я все рассказал, я уже больше, я не знаю, как тут еще вам разъяснить. Я уже все разъяснил, некоторые моменты в своей жизни. Я думаю, уже все должно быть всем понятно. Насколько у меня скудное пропитание на день. Насколько у меня лекарств мало, не хватает, часто бывает, необходимых. И насколько вообще моя жизнь вот в нуждах проблема, насколько у меня вот куча проблем. Я вот описал самые основные такие яркие моменты. Я описал в своей жизни. Ну, в общем, вы поняли. Упустив другие некоторые моменты. Они здесь не нужны, потому что это видео затянется еще на дольше. Все, я закончил, я все рассказал. Прошу прощения. Извините еще раз, что очень долго. Я прошу прощения, дорогие мои. Ну, в общем, как-то так вот. Так что все, я заканчиваю. Пусть Его Бог всех обильно благословит, как говорится. Как говорят многие верующие люди, которые служат Егове Богу. Поклоняются Ему в духе и истине. Молятся Ему часто. Читают или слушают Его Слово. А я аудиобиблию слушаю каждый день. Вот по главе, по одной-две главе я каждый день я слушаю. Бывает побольше. Аудиобиблию я слушаю каждый день. Как-то так. Особенно псалмы, там притчи, псалмы мне нравятся. Там Новый Завет, само собой, слушаю. Ну, в общем, как-то так вот. Ну и молюсь Егове Богу. Конечно же. Вкратце, но молюсь. Нахожу время и молюсь. Перед сном проснулся, помолился. В общем, перед едой помолился вкратце. То есть вот так я каждый раз, я не забываю молиться Егове. Ну, бывает иногда могу завертеться там с этими всеми поиском финансов, с этим всем, пока заверчусь, закручусь. Вот бывает иногда, редко очень, я могу забыть помолиться, допустим, перед сном. Настолько я устаю, бывает.
столько выматываясь морально-психологически, особенно когда атаки за окном, вот эти вот взрывы и все прочее, дьявольщина происходит, то я бывает, что могу, как говорится, ну вы поняли, так перенервничать настолько, наглотаться таблеток и могу просто вырубиться, так сказать, заснуть и забыть помолиться. Вот бывает такое у меня иногда. А так я в основном стараюсь и говорю Богу помолиться обязательно. И перед сном, и когда проснулся, и перед едой, и в общем как-то так. И перед каким-то делом важным тоже молюсь вкратце. Я стараюсь. У меня четко, как говорится. Здесь у меня все четко, все как нужно. Без проблем. Я все этого придерживаюсь, соблюдаю. Ну и другое тоже. Главное, не лезть в криминал, жить честно, быть трудолюбивым, если возможность вам здоровье позволяет, вести честно свои дела, платить налоги. Ну, все как полагается, соблюдать законы страны, жить, чтобы быть честным, трудолюбивым человеком и законопослушным. Вот что самое главное. Ну, вот как-то так вот, дорогие мои. Я все рассказал, больше мне добавить особо нечего. Ну что еще? Ну все, я уже все рассказал. Все, заканчиваю. Следующее видео будет по мере возникновения различных ситуаций. Все, будьте все благословенны, потому что еще это видео пока обработается на YouTube, пока его загрузишь, пока оно там обработается. В общем, вы поняли, это все пройдет время определенное. Тем более такой объем. Сколько это времени? 1:26, да? Ну, 27. Ну, долго, да. Я признаю, что долго. Прошу прощения. Мое видео в этот раз долгое, потому что я разъяснил по некоторым своим ответам в предыдущих видео о своей жизненной сложной ситуации. Вот так у меня каждый месяц, я подчеркиваю, каждый месяц у меня нужды и проблемы. Нужды, проблемы. Нехватка финансов, нужны финансы на лекарства, на пропитание. Коммуналку оплатил и как хочешь дальше. Мне бывает не хватает нормально, чтобы лекарства заказать, купить в интернет-аптеке. И не хватает на пропитание. Вот такой вот ужас, вот так и живем. Вот так и выживаем в Украине, в Киеве. Вот у таких, как я, больных инвалидов вот с детства, нетрудоспособных вот таких вот. Вот такая вот жизнь, если это можно назвать жизнью. Ну, в общем, как-то так, дорогие мои. Все, заканчиваю. Еще раз всех благословляю, всех с миром всем. До следующих встреч. Да, еще напоследок подчеркну, что я к организации свидетелей Иеговы официально никакого отношения не имею. По некоторым, по ряду причин, не буду сейчас углубляться в эту тему, не буду. Я отказался в свое время вступать официально в ряды данной организации религиозной. Я соблюдаю основы, которым учат свидетели Иеговы, основы учения от истины. Но не все там придерживаюсь, не все там разделяю, что руководство данной организации, скажем так, внедряет своим адептам. Я, скажем так, держусь немножко другой позиции, у меня другие немножко взгляды в некоторых вопросах по вероучению свидетелей Иеговы. Поэтому я не принадлежу официально к этой организации, но верю в Иегову Бога. То есть основы учения, так как учат свидетели Иеговы, я придерживаюсь четко. Понимаете, да, самая основа учения. Ну вот и все, не более того. Кое-что я отбросил и не признаю категорически. То, что они там учат в организации. Кое-какие моменты из их доктрин я отклонил, не признал и не признаю. В общем, как-то так вот. Все. Так что я верующий человек, действительно я верю в Иегову Бога, серьезно верю. Живу благочестиво, не гуляю, не пью, не курю и прочие мерзости не колюсь и прочие гадости не делаю. Понимаете, да? Живу благочестиво, то есть живу по нормам Иеговы Бога. Вот как-то так вот. Не позволяю себе грешить. Даже если в мысли враг людской мне пытается внушить, я эти мысли отбрасываю от себя молитвой и сразу отгоняю эти мысли, которые враг людской пытается мне, ну бывает, знаете, подкинуть, так сказать. Слегка, хитро так, как он умеет, коварно так. Изощренно. Но я уже знаю его, врага людского, эти все его, скажем так,
испортили все его фокусы. И я уже этому противостою, этим мыслям всяким там греховным. Сразу отгоняю. Молитва, все, и уходит от меня, убегает. Враг людской убегает, и мысли уходят от меня, отступают. Ну вот так как-то я с греховными желаниями борюсь. В общем, кто понимает, тот понимает, о чем я. Держу себя в чистоте и святости. Вот как-то так. Живу я согласно истине. А истина в Егове Боге и Его Сыне Иисусе Христе. Ну вот как-то так вот. Думаю, все понимают. Ну и руководство Духа Святого тоже нужно иметь. Ну, так как я человек глубоко верующий, и я слышу голос Еговы Бога, у меня с ним диалог, то есть я слышу его голос. То есть я могу с ним говорить так, как если бы с кем-то из вас говорил, вот лицом к лицу. Я слышу его голос напрямую, у меня с ним контакт 24/7 при большом желании может быть. Ну, вы понимаете, образно выражаясь. Я вижу видение бывает, и получаю откровение бывает свыше. И, в общем, вы поняли. Иисус Христос ко мне является, домой приходит, я уже рассказывал не раз. Ну, вот такой я праведник. Так что как-то так вот. Ну, в общем, вы поняли. Не буду сейчас о негативном, что там сатанисты всякие, клеветники мои, грязь всякую на меня льют. Но это понятно, потому что они слуги сатаны, это неудивительно. Но я не обращаю на таких внимания, я на таких, я же говорю, абсолютно ноль на массу, как я уже говорил. Абсолютно не обращаю на них внимания. На тех, кто на меня клевещет, говорит неправду, то есть обо мне. Распространяет грязные слухи всякие, сплетни. Я на таких не обращаю внимания. Я знаю, что я в истине, перед Еговой Богом я чистый. И для меня это важно, что я перед Богом чист. А остальное, что там люди думают, мне глубоко параллельно, вот честно вам скажу, абсолютно. Мне абсолютно все равно. Как-то так. Для меня мнение Бога Еговы выше человеческих, любого человеческого мнения. Вот как-то так вот. Он для меня авторитет. Вот там, небесный авторитет для меня. А не люди, которые часто находятся в заблуждениях, во тьме, во мраке, во грехах. Ну, в общем, как-то так вот. Я все сказал, все объяснил, все заканчиваю. Еще раз будьте все благословенны. Иегова Бог любит всех нас. Да и аминь.